Русская народная сказка «Колобок». Жили-были старик со старухой. Испеки мне, старуха, колобок. Да из чего же испечь? Муки-то у меня не осталось. А ты по амбарам помети, по сусекам поскреби. Вот и наберешь муки на колобок. Старуха так и сделала. По амбарам помела, по сусекам поскребла, набрала муки на колобок, замесила тесто на сметане и поставила колобок в печку. Долго ли, коротко ли? Испекся колобок. Румяный, душистый получился, горячий-прегорячий. Поставила его старуха на окошко студиться, а окошко она открыла. Сидел-сидел колобок на окошке, а за окном солнышко светит, птицы поют, цветы цветут. Вот и спрыгнул он. Ты куда? И покатился по дорожке. Здравствуй, колобок. Сейчас я тебя съем. Я колобок, колобок, по амбарам метен, по сусекам скребен, на сметане мешон, печки печен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от тебя, заяц, я и подавно уйду. Куда же ты? Я же пошутил. Здравствуй, колобок. Сейчас я тебя съем. Я колобок, колобок, по амбарам метен, по сусекам скребен, на сметане мешон, в печке печен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, от тебя, волка, я и подавно уйду. Ха-ха-ха, испугался, а я мучное не ем, на диете я. Постой, колобок, сейчас я тебя съем. Я колобок, колобок, по амбарам метен, по сусекам скребен, на сметане мешон, в печке печен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от тебя, медведь, я и подавно уйду. Ну вот. А я просто хотел тебя медом угостить. Здравствуй, колобок! Какой ты красивый да румяный! Здравствуй, лисичка-сестричка! Хочешь, я тебе песенку спою? Я колобок, колобок, по амбарам метен, по сусекам скребен, на сметане мешон, в печке печен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, и от волка ушел, от медведя ушел, от тебя, лиса, я и подавно уйду. Как славно ты поешь! Только слов я не разобрала, что-то я плохо слышать стала. Сядь-ка мне на носок, да пропой еще разок. Я колобок, колобок. Ам! Вкусный! Вот и сказочки конец. А кто слушал? Огурец? Да не огурец, а? Молодец!